ждала тебя и верила, и знала. Мне нужно верить, чтобы пережить бои, походы, вечную усталость, ознобные могилы, блиндажи. Пережила. И встреча под Полтавой, окопный май, солдатский неуют, в уставе незаписанное право на поцелуй, на 5 моих минут. Минуту счастья делим на двоих. Пусть артналет, пусть смерть от нас на волос, разрыв, а рядом нежность глаз твоих и ласковый срывающийся голос. Минуту счастья делим на двоих. Дотла стоит зажмурившись ребенок, последний гражданин села. Испуганный котенок белый, обломок печки и трубы, и это все, что уцелело от прежней жизни и избы. Стоит полуголовый Петя и плачет, как старик, без слез. 3 года прожил он на свете, а что узнал и перенес, при нем избу его спалили, угнали маму со двора, а в наспех вырытой могиле живет убитая сестра. Не выпускай, боец, винтовки, пока не отомстишь врагу за кровь, пролитую в Поповке, и за ребенка на снегу. Еще тогда нас не было на свете, когда гремел салют из края в край. Солдаты, подарили вы планете великий май, священный май. Еще тогда нас не было на свете, когда в военной буре огневой, судьбу решая будущих столетий, вели вы бой, священный бой. Еще тогда нас не было на свете, когда с победой вы домой пришли. Солдаты, слава вам навеки от всей земли. От всей земли. Благодарим мы вас, солдаты, за жизнь, за детство, за весну, за тишину, за мирный дом, за мир, в котором мы живем. Дышит жаром лесная поляна, за деревней амбары горят, окружает избу партизана волчьи стаи и немецкий отряд. Но бывалый охотник на волков не прощает врагам ничего. Он стреляет с расчетом и толком, каждый выстрел кладет одного. А дышать все труднее от дыма, на глаза наплывает туман. И берет он рукой невредимой свой последний патрон, партизан. На себя тратить пулю неловко, задохнуться в дыму не резон. 6 уложила винтовка, пригодится последний патрон. И кричит он: «Эй вы, живодерня, подходите, сдаюсь вам живьем!» И к деревьям бросаясь проворно, он ложится в траву под огнем. Глухо выстрелы грянули рядом. Офицер меткой пулей убит. Партизан угасающим взглядом на родную деревню глядит. Он лежит у горящей поляны, где 1 7 уложил. И не скажут о нем партизаны,
что он родине плохо служил. Под смертельным огнем в Медсамбате слышен стук сердец рядовых. Сыновья, отцы, чьи-то братья, те, кто ранен в полях боевых. Чуть живые, в бинтах и повязках, тянут руки к родной медсестре, а она подойдет без опаски и к солдатской прильнет голове. Есть для каждого доброе слово, его слышать любой был бы рад. Под бомбежками ночью готова лезть к окопу, где стонет солдат. Стиснув зубы, минуя снаряды, оставляя свой страх за спиной, медсестричка спасает отряды. Тихо шепчет бойцу: «Я с тобой». Труд военных сестер в нашей памяти. Сколько смелых мелькало здесь лиц. Русских женщин вы не сломаете. Храбрость женщин не знает границ. Объят молочным цветом. Премудро в эту красоту Господь нам даровал победу. Война. Не мне о ней писать и рассуждать о том, что было. О ней лишь только мог молчать мой дед. И мне так хватило. Хоть раненый, но все ж живой. Вернулся он из того ада, где небо смешано с землей. И выжить редкая награда. Пришел домой, семья цела, с женой, с детишками обнялись, но жертва в тот же день ждала. Сынки гранаты подорвались. Лишь чудом выжил сын один, хотя изранен был немало. А старший мальчик, первый сын, в один момент его не стало. Зачем солдат пришел домой? От сына собирать кусочки? Одно лишь слово, что живой. Душа обуглилась до точки. Война взорвала всем сердца. Она всем души взбороздила. И пили чашу до конца, откуда только брали силы. Дед в день победы пил стакан за всех, кто отнят был войною. За сына, за простых солдат. Для нас теперь уже герои. И долго, сидя за столом, обнявши голову руками, молчал, глотая в горле ком и глядя влажными глазами. Семьи, нетронутой войной, в России, видно, не осталось. И такой великой ценой победа нам тогда досталась. И все ж преодолели. Был распят, и в Пасху чудо совершилось. Победа! Так будем помнить всегда великий подвиг наших дедов, жизнь положивших на алтарь за ту великую победу.
твои промою раны, белым льном перевяжу. Я тебя росой умою, не позволю самому. Я тебя собой накрою и не выдам никому. Напою водой чистой из колодца во дворе, утону в глазах лучистых на проснувшейся заре. Накормлю горячим хлебом, зацелую, излечу и до следующей победы никуда не отпущу. Кто-то скажет, как давно это было. Да, это было давно. И уже почти не осталось тех солдат, которые проливали кровь и отдавали свою единственную жизнь за мир на нашей земле. За тот мир, в котором мы живем с вами и растим наших детей, наших внуков, и радуемся их первым шагам, первым успехам. И каждый год, когда приближается этот священный день 9 мая, мы со слезами на глазах вспоминаем этих солдат, что подарили нам счастливую жизнь. И эту память нам очень надо передать нашим потомкам, чтобы и они помнили о тех страшных и тревожных днях, и трепетно берегли мир на всей земле. Письмо. Папулечка, с немецкой я неволи пишу письмо, вложу его в конверт, запрячу в печке весточку о доле. Тебе, прощальный папочка, привет. 15 мне исполнилось сегодня, а сколько натерпелась я в плену. Но даже в этой мрачной преисподней былое вспоминаю до минут. Как весело встречали день рождения, как пели мы с тобою в унисон, читала наизусть стихотворения, а гости танцевали вальс бастон. Ну а сейчас я на скелет похожа, на шее номер, платье в лоскутах, спина в рубцах, обветренная кожа, и кровь спеклась на тоненьких устах. Рабыней у Шерлана Барона работаю из сил последних я, а ем с корыта с Розою и Ноной. Рус был и будет грязная свинья. И убегала я много раз из плена, но дворник возвращал меня опять, а маму нашу нищий убили звери, когда узнать пытались о тебе, хлестали по лицу, словам не веря, и застрелили в нашей же избе. Сегодня сообщили весть плохую, что увезут в Германию меня. Не вынести мне долюшку лихую, не встретить мне и завтрашнего дня. Не стану прозябать я на чужбине, уж лучше смерть в родимой стороне. Прощай, мой добрый папенька, отныне, громив фашистов, помни обо мне. Я верю, что отыщется конверт. Когда-нибудь прочтешь ты мне привет. Смертельные шливы, отчизны верные сыны, о жизни мирной и счастливой мечталось вам среди войны.
Вы от фашизма мир спасли, вы заслонили нас сердцами. Поклон вам низкий, до земли, в долгу мы вечном перед вами. Вы героически прошли с боями все 4 года, вы победить врага смогли и заслужить любовь народа. Спасибо вам, отцы и деды, спасибо, братья и сыны, за ваш подарок, День Победы, за главный праздник всей страны. Напрасно кто-то рассмеется. Сейчас во многих городах уже не знают, как зовется та, что держу в своих руках, та, что дрожит в моих ладонях. Лишь только пальцами коснусь, а было время на гармонях, играла вся святая Русь. Когда пришли года лихие, запахло в воздухе войной, на фронт ребята молодые гармошку увезли с собой. Десятки верст, промчавшись в танках, пройдя сквозь тысячи преград, гармонь в окопах и землянках лечила музыкой солдат. И в бой пехоту поднимая на разъяренного врага, она нам сделалась родная, как мать близка и дорога. Мы помним, как под гром салюта на весь поверженный Берлин тальянка пела вальс кому-то у стен рейхстаговских руин. Неси, как знамя, развивая культуру нашу над собой, и весели не уставая сердца частушкой озорной. Пусть никогда не угасают тебе ни удаль, ни задор, и пусть гармошкой украшают национальный наш фольклор. Советские гвардейцы взяли фрицев в оборот. У московских у ворот удивляется народ. Немцы ходят в наступление только задом наперед. От Москвы до Берлина дороженька узкая. Сколько Гитлер не воюй, а победа русская. Такое День Победы. Это утренний парад. Едут танки и ракеты, марширует строй солдат. Что такое День Победы? Это праздничный салют. Фейерверк взлетает в небо, рассыпаясь там и тут. Что такое День Победы? Это песни за столом, это речи и беседы, это дедушкин альбом. Это фрукты и конфеты, это запахи весны. Что такое День Победы? Это значит, нет войны.